Здравствуйте! Сегодня 28 марта. Буквально 10 минут назад была жара, даже парилка. И сейчас вот вышла на балкон. И случилось что-то невероятное. Все переворачивает. Просто светопереставление. Все летит. Ужас. Все летит и переворачивается, и пальмы все взъерошились. Ветер идет со стороны Турции. Наверное, там идет сейчас или дождь, или что-то, не знаю. Ветер холодный. 10 минут назад была жара. Можно сказать, люди загорали, уже вынесли эти для загара такие вот лежаки, да. Вот. А сейчас такой ветер поднялся, вот море вообще сильно ветром гонит. И холодный ледяной ветер. Откуда он идет? По-моему, с гор. Гор не видать, все в тумане. Ужасно на балконе, холодно, ветер ужасный. Сейчас будет, наверное, гроза. Точно. Вот. Там внизу все вверх дном летит. Ужас, какой ветер. Ой-ой-ой. Что-то отвалилось. Там в аквапарке железо отвалилось, он поплыло в бассейне. Ой-ой-ой. Вот это ураган. Ураганище. Ой, сейчас как бы людей бы не снесло. Все летает. Ужас. Да. Слышите, какой ветер? Без комментариев. Темнота оттуда вот идет. Темнота значит будет сейчас ливень. Может даже и гроза будет. Вот оттуда идет, с Турции. И дым такой идет сильный. Не дым, а этот туман на небе. Солнышко прямо то светит, то не светит, бедненько. Открывается, и вот это все опять этим ветром закрывает. Море красивое, прямо шикарно блестит. Ну такой холод поднялся. Вообще. Попозже еще, может, сниму, что дальше будет, не знаю. Очень холодно стоять на балконе. Ветра тут бывают редко, но метко. Особенно вот оттуда с гор. Там прохладно на горах. Вот идет, тащит море в эту сторону. Ну вот. Хотела пораньше поснимать, похвастаться, какая жара началась. Ой-ой-ой. Ничего себе, смотрите, как что. Даже машины
свежий ветер, просто такой аромат идет. Все гремит. Такую камеру не утащила. Да. Все летает кругом. Настройки, там сейчас все поднимется. Море прямо закипело. Все, солнце не видно, все в тумане. Небо затянуло. Как бы что-то не прилетело. Летает, что можно летать. Ураганище, это натуральный ураган. Море-то еще больше. Тянет его. Такие красивые волны. Ветер идет, поток такой на море. Волны красивые, красивые. Ой-ой-ой. Ого-го. Да. Пальмы-то прям вырывают. Чего себе. Дальше будет, не знаю, попозже сниму.